Кристон не сделал такого низде. Украина! Представьте себе, а сейчас такие настроения. Благодарим Путину, что разбудил нацию Звобно. и пошел до объединению. Слава Украине! Вулиця перекрита. Ще пів години тут нікого на ну, тому нікого не було. З одного боку перекрили вулицю. Міліція. З іншого боку протестуюча група, яка налічує десь 250 людей. І десь 100 працівників міліції. по периметру раскидано. Я уже Він цього не робив. Він не добивав людей 2 травня, Він допомагав біженцям, він допомагав людям, приводив їм їжу одяг, Він робив все вже для блага нашої країни, а його звинувачують майже сепаратизмі. Сьогодні це війна завтра може бути кожен із нас на його місці. Тому я прошу вас підтримки, прошу дочекати цього року суду.

Сева, это активист Автомайдана Скажите, а какое обвинение предъявлено ему? Он добивал людей второго мая в доме он этого не делал. Он спасал очень многих активистов. Только благодаря ему, наверное, у некоторых беженцев сейчас есть одежда, есть еда. Вобода. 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 Второго... В место. Парасии... В в они подготовились, привезли в центр города оружие и начали собрать с толпой около 500-600 человек. И начали с того, что они убили из огнестрельного оружия 5 молодых людей от 18, от 18 до 26 лет. Потом только боле... а их была цель повторить то, что они сделали за неделю до этого в Харькове, где они разгромили шествие за единство Украины, разбили много голов дубинами. Если вы помните, это было в конце апреля. И тоже убили И людей. И дубинами. И они, они мечтали повторить сценарий в Одессе. Но, видимо, они не рассчитались. Харьковский, Одесский и Болельщики вместе, плюс прохожие, простые прохожие, голыми руками разогнали банду. Конечно, это был бой, это был бой, это не были события, это был, это был сепаратистский путь. И там действительно шел бой, с и камней как приходилось. Их разбили, они бежали в лагерь, который им предоставила городские власти, областные власти которые кормили их там бесплатно, они там держали оружие, бутылки зажигали зажигательной смесью. Власти ни разу не проверили, что там у них были автоматы Калашникова. И вот они превратили и дали, придали в их огромное здание Дома профсоюзов, построенного из гранита. Они превратили это здание профсоюзов в крепость. А, Открыли там были этой точки, стреляли с крышу под подошедшим, когда их прогнали, э Раз, а это последовали за ними, чтобы... Ну, это дело было, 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 было всех. Выгнать и протестовать города. Да. Выгнать и города. И вот они за... Произошло это событие из этого. Они сидели были в этом доме, стреляли с крыши, метали бутылки зажигательной смесью. Они не умели это толком делать. Плохо бросали. Занялось все внутри. И вот получ... они не были готовы к такому исходу, у них не было плана, как дойти на случай пожара, и многие оказались в ловушке огневой и сгорели там. Или... Они прыгали из Я лично видел, как подъехали пожарные машины, или помогали людям, а эти... действительно помогали им, э, оказывали им помощь, и даже снимали. Многие ребята по снимали с э, подоконников так вот теперь после этого никто не провел следствия по, по поводу этого вот, сепаратистского Куча. Вместо этого сместили это, фокус следствия Пуча на сделали его э э массовым э мас э мас заворожения, Как будто бы это было что то просто потасовка в баре, в ресторане. И вот теперь там сепаратистов, которые арестовали, их сразу же выпустили, они разбежались, а их попличники, собутильники, остались, и начали катать жалобы и телеги во все инстанции. И показывать, вот наши бьют тот, вот наши бьют тот. это был бой. Они били, сбивали люди, убили пятеры. А теперь они пишут жалобы. Вот поэтому, если у вас такое случится, тоже не забывайте набить им морду, а потом пишите на них жалобы. Упредите их. Спасибо за внимание. Персон, напоминаю. Ребят, по поводу рассадника сепаратизма в Одессе, еще такой момент. Антон Давиченко, который руководил митингами на Куликовом поле, который руководил маршами, который руководил людьми, которые приходили на дюк и сдавали невинных активистов. его приговорили, приговорили к сроку к пяти годам тюрьмы но тем не менее его выпустили ему дали отсрочку, сейчас он находится в России и я думаю каждый из нас если подумает, то поймет, что его уже не посадят он не приедет после этого больше в Украину почему сепаратистов должны выпускать, а наших активистов наших евромайдановцев должны сажать за то, что они делают добрые дела за то, что они убирают сепаратизм из Украины за то, что они не дали что произошли такие события в Одессе, которые происходят на данный момент в Луганске и в Донецке. Каждый день гибнут наши с вами родственники, близкие, друзья, знакомые. Мы не хотим, чтобы в наших городах было то же самое, что сейчас находится там. Кому не нравится Украина, кто хочет в Россию, мы готовы купить билет за свои деньги, пусть едут с Богом. Пусть не трогают нас здесь.

Вы приехали из Одессы, да, поддержать да. своего активиста? Да, да. А как получилось, что его тут судят? А это потому что, изменили наши Приморский районный суд да. а, города Одессы. А какой бы канал? Видите, а, Киев Юстрим, онлайн-трансляция, знаете? А -а -а. Слышали, может быть? Такое. Но дело в том, что человека незаконно закрыли это самое посреди улицы, взяли, неизвестно уже, уже увезли, оставили двухлетнего ребенка в а, одного в квартире. Соседи еле-еле достучались. -еле да, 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 по закону в принципе не имеет права разлучать э, э, несовершеннолетнего ребенка с родителями без э, передачи как бы э, ну либо родственникам, либо опекунам. Даже родственникам, жену, мать, ребенка не поставили его в ответ, И более того, они даже скрывали, где Я он находится. В 21 веке, оказывается, появились в сталинские тройки или как? Ну я вам скажу, что вот я только из Киева приехал и уже в Киеве начались приемы активистов по старым, по старой схеме. То есть заламывают руки без предупреждения, а потом бумажки пишут мы вас пригласили на то есть просто пригласили как бы быть свидетелем, только это происходило с э, заломанными руками. Вот я лично вылез из Бобика, как бы посидел три часа и свидетель вы слышали российский банк в Киеве на днях выращили им заправку. Это вот мы я снимал просто, то есть. Ну, ребята как бы занимались, и меня как журналиста потом, ну, потому что я единственный, кто был с открытым лицом, но всех, кто был с открытым лицом, всех потом переловили по городу, на нас нападали, заламывали. То есть фактически мы видим, что э, сейчас э, надо что-то делать, наверное, я не знаю... Э, с Аваковым, с Порошенко, то есть либо он, они э, жестче выразят свою позицию и скажут, что такие э, действия недопустимы, либо надо их менять, но как бы есть Украина, а есть mm. против Украины. Ну Но да. Если вы, про Украину, вы... Ну да. да. если а вы если против, если да. вы боретесь с теми, кто борется за Украину, да. то. Но это не... оно к добру не приведет. Конечно. Добрый день. Да. Вичи Киев Юстрим. Можете потом посмотреть, там будут сегодняшние ролики. Вичи Киев стрим. А, да. Ну и под российского посольства видели трансляцию когда-то, когда, да, когда отращили? Да, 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 да. Это я снимал, это я мой да. проект полностью. Когда это э, это, ты, запел, да. это, э, это уже было после, когда вообще гру, крушили и громили. Вот когда заправки вот российские, а. это вот э, мы ну, наш... чтобы там, типа, да. люди не заправлялись. И бойкот будет. бойкот, да? В таком случае еще в довершении к этому э, у нас тоже много вопросов. Вопросов, вопросов в том плане, а почему привезли именно в Херсон, а почему именно в такой э, регион, который очень напряженный, который соседствует, почему сегодня сепаратисты решили создать, тоже провести свой марш э, в этот день. Потому что попытки же были здесь вооруженного захода, э, пограничники, слава богу, отбили. Кстати, бывшего начальника порта в свое время да. привезли тоже к Кирсову Видите Киевью стрим? А, а если в гугле забивать, то все равно какими. То там э, мы сразу... Слава Україні! Віграємо слава! Слава Україні! Віграємо слава! Слава Україні! Віграємо слава! слава, Україні! слава! Знає, що мене знають! Не зразу лайк Андрій! Я поліцейчани з Херсона, мене судили за те, що я, начебто то, вбив міліціонера. Насправді на мене напало, насправді на мене нападали тоді 15 чоловік, які просто виявилися продавними міліціонерами. І невідомо, хто з цієї кучки вбив цього міліціонера. І ніхто не шукає, хто його насправді вбив. На мене навішали, що я бігав з якимось тісаком і їх ризом. А цього міліціонера залишилась донечка маленька. Жінка. І ви знаєте руки. Так, я вже ж переживаю, бо я насправді безпокоюсь з цією ситуації, бо ті, хто відстоює Україну, ті, хто за неї переживає, ці дівчата одягають цю військову форму, і йдуть, йдуть туди, де пики б'ють сепаратисти. Ми йдемо, я звичайний суде. Я вчився За, в школі інтернат. Справжнім України приємно. Ніхто мені не допомагав, ніяка держава. Ти все вкрадали, як я запустить на Херсонські падни. Ці події Зивіщо. бо телеканалі шут... тут... <постив інститут> немає. Я я так, так, телеканали знов не висвітлюють патріотичні події в Херсоні. Але Україна повинна знати. Boko jem boko duka iba bo duka.